там Миша. Блин, Игорь! Давай дома, блин, пинцетом там вытащить. Там мы раньше жили. Повезло же там. Повезло. Все, достал, не нойте слабаки. Короче, у меня была заноза в пальце. Всем это интересно. Ресторан. Море грязнющее. Маш, скажи, пожалуйста, почему? А почему в твоем этом, блин, я по сумке скучаю своей? А чё у тебя нет этого? Нитки в иголку. Чего? Ну знаешь, нитки в иголку засовывают, а у тебя не засунут. Давай, чтобы было